Поэтому мы изучаем всякие системы безопасности. Для первого способа нам понадобится вот такая вот плата и транзистор, диоды и зуммер и резисторы. Провода и батареи. Мы собрали самый легкий вид сигнализации, светозвуковой, и работает он так. Выдираем красный провод. И он пищит. Да, даже И очень громко. светится. Фуф, подглядите. Если кот полезет на стол, натянете ниточку сюда, он ниточку заденет, проводик выдернется и выдернется, и сработает сигнализация, чтобы ничего на столе не съел. Для следующего изобретения нам понадобится плата Arduino, Датчик движения. такая вот макетная плата, Зуммер. светодиод Резистор. и провода. Собрали установку, теперь мы будем подключать. Собрали сигнализацию, которая действует на движение. Это работает. Доехали.